В 1969 году на первенстве Средней Азии и Казахстана получил травму позвоночника. Я бывший, но мастер спорта по штанге, в полулегком весе. И с этого момента у меня начинались проблемы с поясницей. Последние годы я ударился в сибирское здоровье. Там имеется такая мазута. Дочка принесла мне вот эти вещи, вот кедровитин. Я не сильно здорово, конечно, верил вот этим. Я поверил дочери и жене. Они употребляли. Я примерно с последнего дня февраля месяца начал его пить. Утром один раз пью и целый день. Я продолжал радикулит свой мазать вот этим мазутой. А потом у меня бывают такие моменты. Я неделю мажу, потом даю перекур, отдохнуть своему позвонку. 1-2 дня. Позвонок вроде бы как не болит, если я что-нибудь тяжелое не подниму. А тут 1-2 дня я не мазал. Потом смотрю, оно вроде бы как затихло. Я думал, ага, затихло, потому что ничего тяжелого не поднимаю. Обычно я газ поднимаю, кидаю машину, колеса запасные и так далее. Машину свою на себе и другим родственникам ремонтировать помогаю. А тут один день не болит, второй день не болит, третий день не болит. Я это отнес к тому, ничего тяжелого не поднял. Ну, думаю, ладно. Смотрю, неделю не болит. Ты думаешь, в чем дело? А я в это время сыну машину ремонтировал. Целый день приходил стоять на ногах. Целый день никогда я не мог стоять. Час-полтора, потом приходил садить, отдыхать. Минут 25-35. Целый день, один день скачу, другой день скачу. Думаю, а не помогает ли мне вот эта вот штука? Кедровитин. Я сразу кинулся звонить дочери. Жена пришла с работы, я у нее спрашиваю. Я говорю, мне, говорят, они тоже говорят, это идеально должна помочь, вот она тебе и помогла. Она мне заблокировала буквально. Чему я сначала не поверил, у меня аж рот разинул от удивления. Могу целыми днями снег кидаю, целыми днями тяжести таскаю, ну килограмм 25-35 на позвонок, это уже довольно-таки тяжело. И вот никакого изменения в области позвонка. Не болит. Либо заблокировалась, либо залечилась, я не могу понять это с точки зрения медицины, но факт то, что она перестала болеть. Здорово. Вдобавок у меня к весне всегда у меня были такие проблемы. То чихаешь, то кашляешь, то сопляешь, то... Исчезла напрочь. У меня хроническая ангина, мне от матери в подарок досталась. Как заболит, нету. Ангины нету. Ангина, не болею. Кашель, чихание, насморк, все прочее исчезло. Но самое главное, радикулит исчез у меня. Ура! Я могу целый день ездить на машине, целый день кидать снег и так далее. Там много физических трудов и ни в одном глазу, как говорится. Все вот эти вещи дочь на мне испытывает, и все пока что положительно. Когда мой папа начинал только кушать технологии Success Together, наш кедровитин выглядел немножко иначе. Сейчас наш кедровитин называется Кедровитин Плюс. Здесь 60 капсул, он со вкусом малины. И здесь помимо кедрового масла есть арабиногалактан, а также дигидрокварцетин. Мощный иммуномодулятор. Божественно вкусный продукт. И благодаря президенту корпорации Success Together Андрею Артуровичу Шаура совершенно все технологии Success Together у нас обновляются. У нас есть и клеточное питание, Success Day, Success Night, халяль, кошер, веган. Также мы кушаем наши удивительно вкусные батончики, которые без сахара, который вырабатывает свой собственный коллаген, который укрепляет мышцы. Здесь более 20 аминокислот. Но настолько крутые технологии и, конечно же, результаты намного круче и намного быстрее. Очень вкусный продукт. Будьте все здоровы и молоды, оздоравливайтесь вкусными и современными технологиями.